Сироп из бузины сделала. Апельсин, лимон порезала, сахар. Сначала сироп такой сварила. Еще было у меня малины свеженькой немножко. И нарвала цветов бузины. Вот все побросала. Теперь оно должно стоять 48 часов. Сутки, наверное, постоит. Просто так наберется. Пахнет медом прям пахнет. Не апельсинами и лимонами, а медом. Ну вот и все, пока пускай постоит. Будет сироп от кашля из цветов бузины.